Меня это выдалось курить, потому что, ну, вот, скажем, месяц назад я вставал в себя в 5 часов утра, посвящал время чтению, молитве, заходил на онлайн ну, встречи, как бы сейчас этого нет. И вот опять я возвращаюсь вещи в с работы и думаю, руки сам узял. С Бога позвали, мы Господи, вот я так дерзнул, но ну, ты видишь, у нас состояние, я сейчас хочу опять, я уже себе анализирую, что я сейчас открою холоду, у меня там все есть, и то, и то, и то, я сейчас это не стал, и буду кушать. Я дерзнул, я говорю, ну, что ты можешь сейчас сделать? Я помыл руки, вытираю руки полотенцем, в двери, а дверь Я живу с мамой вдвоем, мы никогда не закрываем. То есть, если у нас дверь прикрыта, значит, понятно, там кто-то есть. Если она открыта, значит, там свободно. А тут дверь не открывается, ну, реально, не открывается дверь. Я такой стучу, чтобы меня мама там услышала. Мама на тонкой связи, ну, как бы, телевизор включил смотрит проповедь. Это была пятница. И я такой, ну, как бы, стучу, она не услышит. Я где-то длилась полчаса времени потом я слышал, она говорит, что ты там делаешь, что ты так долго не выходишь? Я говорю, мама, я не могу открыть дверь. Как мама? Она начинает открывать, дверь не открывается. А что ты закрывался? Я говорю, да я не закрывался. Я говорю, вот такая вот ситуация. Я рассказываю эту ситуацию. Она говорит, давай я к соседу, а у нас сосед, он, он, он перенес сложную операцию, он все время рано отрежется, потому что он хочет удалить уже другого поставили. Я говорю, мама, как-то не уже, должен, он же спит, наверное, не надо. Я говорю, давай сделаем так, как поднеси мой телефон, нажми на кнопку, я тебе скажу, и нашему брату позвонить. Я, я не хочу, что я хорошо хочу в звонках, он может нас выручить в этом вопросе, Она нас звонит, он Я говорю, господи, я все понял, а говорю, ну, раз ты так сидел, ты так же не можешь открыть. И слышу, когда она говорит, я пошла, дверь сглопнула, то есть мама пошла соседка. Приходит через две минуты, и ходит и за ручку дергает, он взял, там, нашел эту петельку, подвернул, она открылась. Ну, не факт и то. То есть я реально понимаю, что это сделать. Поэтому, знаете, мне кажется, ну так это казалось бы, это не настолько ну, важный был разговор с Богом, но Бог реален, он просто делает чудеса. Надо просто верить. Так ты и Казалось бы, что я, конечно, я просто дерзаю